Здорово, чуваки, с вами я, Нутхану Хайрула. И сегодня мы будем снимать стенд-офф. Хотя нет, Sunny Surf. Эту игру сегодня будем снимать. Пишите в комментариях, а у вас какой рекорд? Вот у меня 35 тысяч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и нажмите на колокольчик. Я не топ-ютубер, конечно же, я новенький ютубер. Так что выбирайтесь. Я живу в Чечне, мне 11 лет и так далее. Если честно, у меня еще большой рекорд был, но не на этом телефоне, а на другом. Это было на iPad. О, мне дали еще денежки. А как я скейтборд взял? Изи. О, а это что за Давидка? Что это было? Что это было? Ладно, я и так куплю свой рекорд. Как я быстро бегаю, чуваки, вы видите? Фига общего. Это вообще крутая, нормальная игра. Ну, моя любимая игра это Stand-off, Warface, PUBG, Free Fire. Но Free Fire это не самая любимая игра моя. Моя любимая игра это, ну, короче, Warface, компьютерная игра. Ай, почти не сдох. Упс, пока, здорово, пока, здорово. Чуваки, все побил я свой рекорд. Установил новый рекорд. Что это? А это за фигня? Чуваки.
Я зверь. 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 Ну, не надо. Вот так-то еще. Ну. Подожди, я тут снимаю YouTube моменты. Круто же, чуваки. Что это было? Я даже... По одному. Отойди! Я снимаю дубелка. Сейчас говорит дебилка, я в YouTube кидаю. Чуваки, я 7 минут тут бегаю. 7 тупых минут. Посмотрите. 7 тупых дебилских минут. Вот такой. Теперь уже сейчас будет 8 минут. Уф, так много я бегаю. Если бы я умер, то я бы всех тут убил. Опять 25. И братишки, и... Мировой рекорд. Мировой рекорд. Я еще не побил мировой рекорд. 10 миллионов. Или 1 миллион был. Я хотел взять стоит. Чуть не сдох. Девять минут. Ой. Плакать. Стало. Ой, да, денежки. Вы знаете, чуваки, вы бы за столько вы еще не прошли. Пишите в комментах, сколько вы прошли.
Если честно, то я уже запотел. Двойные монеты. Только не это. Ой, ой. Чуваки, не признайтесь, это сложно. Очень сложно. Нельзя. Взял, моя рука уже устала. Ну да, 3000 почти что. Я умоляю, давай, я умоляю. Только не это, я умоляю, это еще умоляю. 11 минут бегаю, как вам чуть? 11 минут бег. Больше ничто, только бег. Мой телефон уже. Чуваки, сложно. Вы бы смогли до этого. И пятая коробка, кажется. Ты уже бегаешь 12 или 13 минут. Мне так жарко стало, нужно когда-то включить вот так. Ой. Мне нужен туалет. Ты не умеешь, Марьям. Я умею учить. Ты мне уже проиграла, дура. Мне нужно срочно в туалет. Ладно, чуваки. 4000. Если вы наберете 30 тысяч лайков, то я выпишу Powerface. А если 300 тысяч лайков, то папка. А если 10 тысяч, то классик. Да. Я уже стоит. 4000 наберу, и я в туалет пойду. Я бы еще мог, конечно же, заработать. Но, как говорится, больше я не хочу. Я уже побил рекорд моего дружбана метода. Я уже рекорд побил, даже он побил. Его рекорд, знаете, что 2500 этих денежек, а вот опыта, вот километров я не знаю. Чё, это так изи, эта игра изичная. Чё? Мне нужно, Мария. Через 4000. Что?
Нет, это не. Все, подожди. Может, посмотрели, братаны? Ну, у вас все, давайте. Я бы еще мог, но не хотела. Мы еще открывать должны. Заткнись, по-чеченски буду говорить, я тут снимаю. Все?